Ну, с одной стороны, ты мог бы описывать этот сюжет, я мог бы там гадать, что-то там, ну зачем? А просто что, какую практическую пользу это гадание мне принесет, или себе принесет, или вот э, принесет, или кому принесет. Или какую практическую пользу это, допустим, потенциально может принести кому-то, кто прослушает... Э, э, эту запись, или вообще кому-нибудь где-нибудь когда-нибудь. А если это не принесет никакой практической пользы, зачем мне в эту сторону вообще думать? А если в эту сторону нет смысла думать, то и мысли в эту сторону не идут. Однако мысли идут в сторону того, а, как по-другому называли Брахму в индуизме. Брахму? Угу. Нет. И? Рам? Ладно, было такое. Но это такой очень отдаленный эпитет, который почти никогда не использовался. А из тех, что более часто использовался основной эпитет Брахма, который также индусы проецировали на некоторых прародителей. Чего? Повтори, пожалуйста. Ну, три мудрые. Что за что ты говоришь? А, смотри, есть понятие в индуизме аналогично нашему Триглаву, ну, да. а, которая звучит как три муфти. Мурти это форма или как изображение, а три это и есть три. А что такое мутри? Не знаю. Ну тогда я так помню. я помню. Ну так а почему бы не поковыряться в источниках и не изучить, как это звучит. Ну ладно. Так вот, а, какой фитен прахма как проводителя. Не когда а у вот вас есть. Я внимание школы города из директоры. Хорошо, тогда вопрос вам. Что лучше всего спрашивал у Сарагаста философские настроения? что вы помните про Маганатха Вадшистского? Я помню, что это Дима. Хорошо. Потому <laughs> ну, что я недавно читала про Вадшистского. Ну да, был такой. Хорошо, да это я, Что такое духу? <смех> <смех> духу. <смех> <смех> Базар. <смех> как переводится эти... У тебя есть желание, чтобы я не спрашивал. Если человек полный, это вот такой, как бы, как он должен быть. А если э человек жирный, то это он не полный, это он чрезмерно. Это все равно, если бы по аналогии взять стакан, и в него ну, если бы он был из такого то такого материала, который расширялся бы, у него лить, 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 и чтобы он расширялся и превратился в бочку. Сиелу. Ну да. Ну, это слово сиелу, зело", зело, зло, оно давно еще извращено, испорчено, измучено, искалечено и выкинуто, поэтому остается, что остается. Обман, а знания, это можно. Нет, тоже полнота, если мы говорим о физической полноте, то физическая полнота это когда человек не является исхудалым и истощенным, а является, собственно, такой, каким положено быть человеком. То есть, если там как сейчас говорят, что есть там стройные девушки, есть там полные, есть жирные то полная – это та, что 90-60-90, условно говоря. То есть, ну, полностью, там, не какие-то там энергетические уже поползновения, а полностью, как бы, тело заполнено. Угу. А когда там 100 килограмм, то это не полноса. Ну, ну да, однако сейчас слово «полнота» имеет под собой значение чрезмерно, к примеру. А, и, допустим, понятие похудания с ухудшением сращено. А, то есть огромное количество таких звуков в языке вставлено, а, которые стимулируют а, чрезмерное поедание пищи, которые стимулируют сон, которые стимулируют невежество, а, и если разобраться, что сейчас происходит, то как бы так оно и есть. Mm -hmm. Ну даже те же поговорки, вот как вы привели, что хорошего человека много не бывает, там, и меньше знаешь, лучше спишь там. И целая куча таких ставлена. Mm -hmm. Ну да, mm -hmm. то ты... есть еще... Но это снова, это с разных эпох, разные. То есть получается, что имперские вот эти редакторы, которые редактировали российский язык, а следом за российским и местные тут у нас язык под это подгоняли, а потом при вообще структурно украинский язык сейчас фактически является калькой со структуры российского языка только, правда, слова остались наши. А если разобрать саму структуру, то просто калька, падежи, вот те же самые падежи, временные формы, те же самые временные формы, половые формы, те же самые половые формы. Ну, все вот как в российском языке, можно найти точный синоним с С польского уже так не получится, уже там чуть другие идут. А это, да, полная, полная калька идет. Только с небольшими такими изменениями. И получается, что если вот так вдумываться, то как современные три наши языка устроены, я понимаю, что те, кто это делали, они выбирали из тех эпох, которые они Потому что, понимаете, язык, он запечатлевал в себе разные эпохи. И, допустим, в каком-то селе могла запечатлеться эпоха еще княжеской Руси. В каком-то, допустим, речь Посполита. В каком-то там, если это Россия, то старомонгольские монгольские влияния. Или хазарские. Если это Беларусь, то там даже литовские, или даже какие-то крестоносцев, какие-то элементы диалектически оставались. Соответственно, в наш язык есть даже переползновение, особенно у казаков, у запорожцев, есть переползновение некоторых терминов и некоторых смысловых рядов из татарского и турецкого языка. И имперские вот эти товарищи, Потому что они не... не... там сражались всех Ну и... не только сражались, они то с ними очень тесно общались. И в сражениях, и не сражениях. Тот же Кмильмиский татар нанимал и их вел на поляков. А то есть, да. более того, бытность крымских татар и бытность казаков, она до значительной степени была аналогична, и те, и те были вассальным уделом чего-то большего. Казаки, соответственно, речи посполитой, а, ту, а татары Турецкой империи и как бы... А почему эти говорят о речи посполитой? А в России и в Москве все было? Откуда? То есть все эти их народы, зараз, что казаки, то требуют, все они здесь корни мают. Откуда там у них казаки? Казаки, это вот на Украине, запорожские казаки. Известно, там Вишневецкий дал как бы добро на то, чтобы они развивались. Они потом его внуков все эти доставали. Создал на свою же погибель. И как получается? Вот, допустим, часть казаков снова взбунтовалась, поляки снова завинтили гайки, и эта часть казаков или должна пойти в тюрьму, или куда, или эта часть идет на восток. А до сих пор на востоке останки э, татаро-монгольских элементов уже все вылетрились. Потому что там с татаро-монголами тоже сложная ситуация. И вообще, как бы монголы тут да и ни при чем, в принципе. А татарские, тюркские народы, которые были призваны из Глубин Азии. Они на одном этапе служили в качестве войск всем князьям, которые хотели восстановить ведическую державу. Но с другой стороны получилось, что они предали сначала, начали вести переговоры с Римом, а потом уже из значительной части приняли ислам и уже как бы не подпадали под это. И постепенно часть их была просто э, уничтожена, часть обратно ушла в Азию. И вон оно Казахстан, там Узбекистан, Туркменистан, все это оно как бы и есть. А часть росла с Россией просто. И получилось, что сеть опять осталась пустая. И, естественно, туда стремились войти. Не было, я сказал, угольный, так? Ну да, и получается, сейчас казаков выгнали, нормально. Время опять прошло, опять казаки взбунтовались, опять поляки закрутили гайки, опять. Опять, опять, опять. И так оно раз здесь, и там осуществлялось, а там Россия избрала себе на службу, потом они против России бунтовались, потом не бунтовались, потом их на восток отправляли, потом там так, так, то есть... И в конце концов, дальше снова, когда Россия окончательно захватила и подчинила Украину, Слобожанщина, допустим, это территория от Воронежа до Кубани, в принципе. Это территория, которая заселялась в казаками, в принципе, ну и украинцами. Однако территория, которая попала под полную культурную э, зависимость от э, Российской империи. И дальше, я же вам как-то об этом говорил, что... Ну, представляем, вот, Московию, и от нее города на востоке идут. И тут Беларусь, она участвует опосредованно, и тут Украина. А тут новоприобретенные территории, э, как раз В Степей и дальше в Сибири. И получается, конечно же, значительная часть переселения на восток идет в Москвы и ее территории. И это переселение охватывает не только дальние восточные рубежи. Переселение идет и в Беларусь, переселение идет и на Украину, и в Молдавию, там, и в Крым тот же самый. И так же самое с Украиной идет переселение и переселение на восток, и даже на северо-восток, и аж до Казахстана, и, конечно же, тот же Крым, и, конечно же, другие прилега, Кубань, как ближайший отросток, и опосредованно от с Белоруссией. Вот всем известный современный лидер великих русских патриотов, Которые считают, что Азарт Ирийский, так и Омск родом из Беларуси. То есть его одна линия в Беларуси, другая – кубанские казаки. Или дамские, я не помню, что он там говорит. Или с ней всех. Ну, не важно, все равно то есть, получается, что и кубанские, и дамские казаки – это прямые выходцы с Украины. То вы уже не а там полностью. Ну, возможно, ну причем незначительная полностью такая, что их можно считать украинцами. Украинцами, однако, русифицированные, так как еще на времена Украинской Народной Республики, начало 20-го столетия, Украинская Народная Республика и временное правительство бывшей Российской империи вело переговоры ну, конечно же, они не хотели отдавать, однако наши, наши требовали, чтобы отдать, допустим, малиновый крем, отдать серый крем и отдать или поставить, допустим, какой-то совместный протекторат, зеленый крем. Малиновый клин это Кубань, серый клин это Дон и Волга, ну как раз осередок донских казаков. Донско-Волжских казаков. И дальше Зеленый Клин, это Дальний Восток. Еще кто был против были против? конечно, не были против. Они даже... К примеру, мне с России один знакомый прислал документы, в которых описано, что коммунисты там запрещали им совсем на украинском языке говорить под страхом дострела Плюс известно, вот как сейчас российская пропаганда говорит, что не не только значит на Украине был голодомор, конечно же не только, и правда не только, еще на других территориях, где жили этнические украинцы. Вы допустим карту голодомора видели? Карта голодомора это что? Это центральная и юго-восточная Украина, и это дальше как раз восточные регионы, которые до этого были заселены украинцами. И это дальше украинское, ну такое даже не чисто украинское, будем говорить, а смешанное российско-украинское Поволжие. И дальше вот эта южная граница, там где граница России и Казахстана, по сути дела, там также была украинская прослойка. И дальше на восток, в принципе, на времена Украинской Народной Республики, там 18-й год. Еще сохранялся этот прямой коридор от Украины до Дальнего Востока. Заселенный путь не ну, полностью, но преимущественно. Вот как сейчас, допустим, Восточная Украина та же самая. Что как бы преимущественно украинцы, однако периодически попадаются сепаратисты. Ну, их еще туда завезли, это уже отдельный вопрос. Если завозить, то они и, и как бы не на посту вместе возникнут. Если их туда планомерно завозить то разными гуманитарными конвоями и конвоировать, чтобы они оттуда не сбежали в матушку России, так сказать. Так mm -hmm. как мы надо на Украину, да? пересылаемся. Перед выдом так, и вот, то есть, видите, сначала уничтожили все наши восточные регионы, а теперь в рамках уже самого нашего Осередка еще восток у нас отгрызли, а вот эти, которые там не смогли отстоять свое, их сейчас на Западе принимают. Где они, естественно, будут разлагать местное население, и все это будет превращаться в тот же восток. Но ну, с другой стороны, как бы сказать, что наш народ такой несчастный и несправедливый, что-то я не могу. К примеру, смотрите, получается, вот не будем далеко вдаваться в историю, возьмем э, времена э, князя Рюрика. Во времена князя Рюрика тут у нас э, был полный хаос, и если не Рюрик, то со временем Хазара бы дошли до не только до Киева, да до и до и Украина бы раньше перестала существовать. Ну тогда она еще как бы не как Украина функционировала, а как несколько государственных образований славянского ведического толка. Ну, не ну да, и я получается, что не уделы, а разные государственные образования. Допустим, разные государства, скажу так. Да. А разные государства в рамках Снова, ну, когда вернемся еще чуть по истории, получается, что э, в начале нынешней эры э, все славяне, то есть все народы Европы, которые остались, вернее, ведической традиции, славянской традиции, славянской вере, они объединились в э, единую конфедерацию, дабы противостоять Риму. Потому что Рим э, в то время и Рим и Рим постоянно еще подкупал некоторые э, франкские, ну, или это сейчас говорят германские племена и других, э, в принципе. Вот по рубежу э, славянских территорий и римских территорий везде там э, франки, франкские племена, э, или рийцы, они тут тоже, в принципе, э, поддеградировали. Э, дальше тут наши даки, которые сейчас румынами стали, они также как бы и славяне, но славяне, которые уже продались Риму очень давно. Поэтому вот как, допустим, сейчас Россия выстраивает в тех странах, которые ей мешают, очаги, как бы анклавы своего влияния, своей дестабилизации. У нас вот все эти ДНРы, там в Молдавии, Приднестровье, там в Грузии такие же штуки сделаны и так дальше. А тогда не было многих стран, и была одна линия противостояния. И Рим, чтобы не противостоять со славянами, понасоздавал на границе Римской империи и славянских территорий кучу таких вот карликовых всяких а, вредоносных Это штуковин. Да. И каждая эта вредоносная штуковинка как только Рим ей переставал платить, она лезла и грабила римские территории. Как Рим снова начинал платить, эта штуковинка шла и грабила славян. Поэтому, естественно, что славянам ну, было очень так понятно, что если они не объединятся и не дадут Риму отпор, то со временем вот так постепенно эти штуковинки будут полностью инкорпорированы в Римскую империю. А подобные штуковинки будут развиты уже на более северо-восточных территориях, а потом и эти территории вольются в римскую империю, штуковинки переместятся дальше, и постепенно так вот по столетию славянские территории будут просто сложены. А, и а, получается, что славяне объединились, а позднее развалились на а, ряд ну стали конфедерацией, когда Рим разбили, когда славянские э, князья входили по несколько раз в разные группировки в Рим, там наводили порядок и потом э, по научению и поддаваясь э, римскому влиянию уже сами собой начинали драться. Потом э, Рим еще с Китаем заключил союз, э, э, китайцы прислали свое войско, и это все сейчас искажено в понятии гунов, хотя гуны там несколько совершенно разных явлений, которые сейчас в истории преподносятся как гунское нашествие. Если с точки зрения летописи рахманской традиции, там было и как призвание некоторых славянских сил в Азии, и было то, что конкретно Шел... великий Шелков... шелковый путь он существовал уже еще при Римской империи. Ну, знаете, что это такое. Ну, по И, в принципе, по летописям рахмановской традиции описано, что наши князья вылавливали некоторых римских лазутчиков, которые ходили, ну, которых они находили за Волгой. Они их начинали допрашивать, ну, что такое? Оказывается, что их посылали с дипломатической миссией в Китай. Рим наверное, с китайцами нарисовали карту о том, что, как они уже делят Евразию, То есть, при этом они не учли ни перцев, они не учли ни индусов, они за все поделили там. Ну, перцы были ну, там персы раньше были сильной империей. Персы были сильной империей до Александра, пока Александр не изничтожил основную верхушку их накняжеской касты. А с времен Александра до укрепления Римской империи и до этих времен прошло уже несколько столетий. То есть на то время Персия уже была очень сильно ослаблена. Но все равно, все равно, хоть она уже не была мировой державой, но все равно нельзя ее сбрасывать со счетов.